С днем рождения, дом практика Апельсин. Скажи что-нибудь. Не хочет говорить. Все. Я желаю скорейшего развития и покупки новых прекрасных вещей в этот дом, в частности посудомойку и парочку рабов не помешает завести. Вообще, да. Что, Настя, хорошо же? Парочку кровати для поваров. Да, парочку кровати. Или одну хотя бы. Хотя бы кровати. Если у кого-то есть ненужная, пришлите нам кровать. Я согласен. Такой, да.